Мартин, 2 марта, ты вот, з с Крымом началась вот это все. Я еще ему позвонила. Мы поехали в сотруднице в монастырь значит, поставить свечечки о здравии, потому что вот это началось на нашу Украину, чтобы у нас все было хорошо. И я ему позвонила и говорю, Дим, ты готов родину защищать? Я вроде как в шутку, он да, готов. Я думала, это шутка, а потом он поставил перед фактом. Я его просила, да, вот как и папа говорит, я просила, сыночек, это война, перезагрузки не будет. Ты понимаешь, у тебя же как бы такого большого, ну, как бы не в кадре, ты же молодой, ну, работа есть, и, и, и неплохая у тебя работа, ну, может быть, а он что мне сказал? Мама, я офицер. Я давал присягу на верность народу Украины. Развернулся и пошел, все. Когда был вставал вопрос после колледжа куда поступать, военный уч. ну высшее учебное заведение, вот он он у нас захотел поступать в военное училище, но знаете как родители, у нас как как у нас родители всегда лучше знают, что нужно ребенку, куда ему нужно поступать и получилось так, что он у нас поступил в наш университет, а хотел он поступать в военное училище уже вот после окончания колледжа. И потом, когда он учился уже в университете, он пошел на военную кафедру. Андрій Ільницький, батько загиблого у зоні АТО героя, лейтенанта, командира взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади Дмитра Ільницького, Помер, не приходячи до тями в лікарні красноармійська від тяжких поранень, які дістав у день свого народження 29 листопада під час мінометного обстрілу у селищі Піски. Ясиновацький район під Донецьким аеропортом, нагороджений орденом Богдана Хмельницького, третього ступеня, посмертно. Вот и... Закончил военную кафедру, как раз это был конец 13-го, ну, в общем, 13, в 13 году, это уже когда начались эти события на Майдане, после Майдана, вот он закончил э, университет и э, ну, работать надо, надо искать работу после окончания учебное заведение, куда работать. Он, я с ним так разговаривал, он хотел заключать контракт с 90 он хотел заключить контракт с 95-й бригадой. Я с ним вот так вот говорил, он говорит, папа, ну, елки-палки, я э, военную кафедру закончил, получил звание младшего лейтенанта, я десантник, я хочу продолжать службу. И он, он очень хотел служить именно у нас в 95-й бригаде но получилось так, что как раз началась война. Бригада уехала туда под Славянск. Вот никто контракты уже не подписывал тогда в это время. И он очень, ну он, он очень расстроился. Вот так что вот так вот получилось, он не может не может как бы ну осуществить свою мечту стать военным. И началась война. Ну, Видимо он себе решил, ну если так вот я не могу по контракту служить вот, в 95-й бригаде, вот так быть, быть десантником, так. Ну пошел в военкомат и в марте месяце сам пошел в военкомат, попросил повестку и так попал он ну, уже в бригаду в 95-ю. Какая была ваша реакция? Просили залишиться, не идти? Мама очень просила его. Ну, мама есть мама. Я, я как, знаете, как, э, как папа, я тоже понимал, что это, это, это не, не детские игры, это очень серьезная вещь. Одно дело просто заключить, да, в мирное время заключить контракт, быть военным, это престижно, это красиво, это хорошо. Другое время заключать идти идти брать повестку или заключать контракт э, на военную службу, когда в стране начинается, э, начинается по большому счету война. Взрослые люди прекрасно уже в то время понимали, чем это все обернется для нашей страны. И поэтому, как, как отец, конечно, я понимал, ну, сердце болело. Но как, как мужчина мужчину я его где-то тоже понимал. Знаете, растить. Я всегда тоже мечтал иметь сына, иметь, вот, и, ну, воспитал мы его в семье, так воспитали, воспитали, мне кажется, нормально, неплохо. Таким нормальным мужчиной со своим стержнем, который в определенный момент мог сделать свой мужской поступок. Ну, сделал его. Сіда учили ну как, папа ж на работе, мама ж все время дома. Там папа вечером с ним там занимался. Лілія Ільницька, мати загиблого у зоні АТО героя, лейтенанта, командира взводу 95-ї окремої аеромобільної бригади Дмитра Ільницького. И вот ударится или что-то ему не нравится, і он всегда плакал. Я говорю, сынок, ну плакать же нельзя, ты же понимаешь, мужчины же не плачут, они же огорчаются. Он везде, я говорил. Он мог подойти к какому-то ребенку, тот плачет, он, особенно мальчику, Он говорит, ты же знаешь, мужчины не плачут и не огорчаются. Ну вот такой, ну он был, ну, боже мой, у каждой мама свой ребенок лучше всех. К нему такому он, он, он хороший мальчик был. И учился нормально, где-то и, и шкодничал, все было. В третьей школе вот проучился с пятого и выпустился в девятый класс. Ну и нас пригласили на открытый урок. То они открыли возле девятого Б, Дима девятый Б заканчивал, и возле класса открыли, знаете, такую доску, как бы, ну, куточек. Значить, захисника захисника будемо говорити так. Надо сказать, что, конечно, третя школа не молодцы. И вот инициировались в школе эти одноклассники Дима, значит, эту доску, і открытие было очень красиво. Вот этот куточек они сами значит, делали. И меня, значит, я, а, я сказала, что э, Дима был самый обыкновенный мальчишка, как и все. То мне потом как-то задали вопрос такой. Вот все-таки он необыкновенный был, мальчик, разум, значит, ну вот как-то так, причем кто-то из преподавателей, потому что было много так в этом классе. Ну, все-таки он был необыкновенный. Вот вы говорите, что он был обыкновен. Ну, для меня он был как все. Ну, допустим, не конечно, он был лучше всех. Это мой ребенок, он самый умный, самый лучший, сам это. Но вообще он был такой разбушака и, и, ну, и в то же время в нем было очень много хорошего вот я пришла очередной раз в 23 школе он первый третий класс пришла с родительского собрания нужно папе рассказывает там орёт дима опять на уроке там то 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 если я рассказываю, тут идет дима идет пошел значит у нас там кухня он пошел открыл взял что-то взял мы себе дальше разговариваем уходим в коридор он поставил, насыпал гречки на, это, на газетку, стал на колени, потому что я ему всегда говорю, поставлю на гречку на колени. Ну, естественно, никто, ну, кто же в там будет стать? Но я, я говорю, сыночек, ну я с тебя, я там шучу. Но он же, значит, значит, понимает, что его уже будет наказать. Но очень предусмотрительно между, под коленками он гречечку раздвинул и стоял на этом. Вот, ну, я даже не знаю, боже мой, как начинаешь, конечно, ведь думаешь о нем же каждый день. И, ну, пускай сейчас не каждую минуту, но раз в полчаса, наверное, все время вспоминаешь что-то такое, то что это всегда перед глазами, этот ребенок, это же понятно. Я не знаю, вы знаете, говорят, вот обычно было все в жизни, но... Ну, хорошего было очень много, и ну, все время вспоминается. И... Все, ребят, Ты разговаривай, все Так получилось. Ну там он попал в наш в 95 во второй батальон. Во втором батальоне был и так получилось, что до до апреля э, до августа он здесь был. Он был командиром взвода, но он э, до августа месяца здесь был в Житомире в расположении э, бригады. Вот. Ну там служил, все он там выполнял те задачи, которые были на него возложены. И потом, в августе месяце, когда уже на базе 95-й бригады формировали 90-й, наш 90-й батальон, батальон киборгов, вот, он, он рвался на войну, а, а его, ну, его здесь держали. И он Попросился, пошел, написал рапорт о том, чтобы его перевели в 90-й батальон. И в августа он уже был в 90-м батальоне, и уже осенью он уехал на войну на Донбасс. Чи знали, где он перебывает там? Я знал, да. Мы знали. Мы общались, он не скрывал, он рассказывал, говорил, где, что и как. То с того времени он не, уже не приїздив в він он как поехал осуществлялся? Да, да, да. Как он изменился? Может в телефоне вы чули. Ну он, он возбужал, он повзрослел, повзрослел, он повзрослел, стал, стал действительно мужчиной. Они с Песох должны были на следующий день выдвигаться уже в самый аэропорт, вот он, а вечером их троих Вечер мы. Это как раз было 29 ноября, как раз день рождения его был. Мы, мама ему звонила днем. Я хотела дозвониться. Ну, поздравить хотели с днем рождения. Связи не было. Они там находились все по подвалам. Потому что в это время как раз там и шли такие плотные, их там накрывали в песках. Вот они все время в подвалах находились, потом в определенное время связь с ним появилась, мама его дозвонилась до него, Мы поздравили с днем рождения его. Она еще спрашивает, что говорит там, что у вас там так шумно. Да, говорит так, немножко. Вот, поговорили, пошутили, посмеялись, поздравили его с днем рождения. Вот. Это была суббота, а в воскресенье звонок в двери. Это утром было. Дверь, мама дверь открывает, а стоят два военных. Ну, я, я, я сразу понял, что с военкомата так просто не приходит. Ну, вот так. Их 29 вечера их троих накрыла 120 -ми минами. Дима, там Дима, Ваня Лесников со Славутича и еще один паренек. Вот мы с ним так получилось, что мы не знаем откуда, по-моему, с Феницкой области. У него было ранение, Он без руки остался, а Дима и Ваня Лесников получили ранение несовместимые с жизнью Дима ночью умер в Красноармейском госпитале, там же ж, в Донецкой области. А Ваня Лесников уже в Днепропетровске в декабре месяце умер. У нас, я всім задаю це запитання, тому вас теж господає. У нас за два роки війни люди також скептично почали ставитися до війни, до вдів, до батьків, які втратили своїх синів. І ну, говорять про те, що це там десь є, десь та війна. І нас це не стосується. Не стосується ні в плані, ну, це десь там. Моя хата скраю нічого не знає. Що б ви сказали таким людям? Знаєте, у мене ну, за ці два роки. За эти два года я это неправильно я понимаю что это неправильно но настолько э, сердце закаменело и так неправильно говорить но если вы спрашиваете я скажу свою точку зрения пусть она будет жестокая но э, по мне по мне вот пусть эта война будет во всей стране знаете чтобы вот те слова которые вот вы задали мне вопрос, вот почему, почему, почему вот так, почему люди, тогда люди просто поймут, что это такое, вот что чувствуют те ребята, которые сейчас там стоят, которые гниют в этих окопах, которые сейчас мерзнут в этих Когда каждого из нас коснется это, вот тогда мы поймем, тогда мы повернемся лицу к этой войне, и тогда мы будем знать, что она нас трогает. У нас своя память, своя память, нам есть есть куда пройти, на кладбище мы, мы себе придем, мы себе там поплачем, вспомним. А по большому счету это надо делать все, чтобы они не забывали в первую очередь. Вот такие эти дети, которые, которые выросли уже в этой стране. Они не знают, что было до нее. Им это и не... Ну, это им надо знать, но они уже знают это, как, как что-то было, и где-то там далеко. Они выросли в этой стране. Это их родная страна, и они должны знать своих героев. Мы всегда, вот и папа, и я, вот, и, где вот мы разговариваем, я всегда говорю, вы не забывайте о том, что они погибли ради того, чтобы мы, мы все здесь жили под э, небом. И они держат над нами небо. Они, вот те ребята, которые вот сейчас там, те, которые вернулись, кто вернется. Кто защищает нас? Это благодаря только им мы здесь живем.